Всем привет! Сегодня будет рассмотрена следующая частая проблема видеосъемки квадрокоптером, так называемый эффект желе или дрожание видео, вызванное вибрациями камеры. Все новые серии квадрокоптеров DJI имеют хорошо стабилизированный подвес и не вызывают вибрации камеры, однако по мере эксплуатации желе на видео может появиться из-за износа или загрязнения пропеллеров, разбалансировки двигателей в результате повреждений, загрязнения деталей подвеса. Если эффект желе проявил себя, то его можно уменьшить при помощи постобработки. В этом видео я покажу, как уменьшить желе в программе Adobe Premiere Pro. Итак, подготовленный для примера эпизод размещаю на таймлайн. На примере видно дрожание, особенно левого края. Будем использовать видеоэффект Warp Stabilizer, стабилизатор деформации. Он находится в папке Distort, искажение. Применим эффект к эпизоду. Сразу же начинается процесс анализа и стабилизации кадра, который идет в фоновом режиме, то есть можно переключаться на другие задачи. Выставленные по умолчанию параметры эффекта неплохо справляются с большинством желе. Параметры работы эффекта можно менять по ходу анализа. Действие эффекта Warp Stabilizer и его параметры хорошо задокументированы в интернете. В описании к видео даны ссылки на обзоры данного эффекта. Рассмотрим только основные параметры эффекта, необходимые для стабилизации желе в случае квадрокоптеров. Итак, первый параметр Result – результат. Значение по умолчанию Smooth Motion – плавное движение. Нам подходит, так как коптер все-таки двигается, и необходимо лишь сгладить это движение. Значение No Motion – без движения, возможно, подойдет в случае съемки из постоянной позиции. Следующий параметр Smoothness – сглаживание. Устанавливает степень сглаживания. По умолчанию установлено значение 50%, что уже позволяет эффективно сглаживать вибрацию желе. Надо помнить, что чем больше степень сглаживания, тем больше придется компенсировать эффект на границах кадра при помощи обрезки и автомасштабирования. Следующий параметр Method определяет алгоритм стабилизации. По умолчанию устанавливается значение Subspace Warp – деформация подпространства. Это самый сложный метод из списка. Если ему не хватает точек слежения, то он автоматически переключится на предыдущий, более простой и так далее метод. Если результат стабилизации окажется искаженным, следует попробовать более простой метод из списка. Далее группа параметров Bodies – границы. Здесь интересны два параметра. Первый – Framing – синхронизация кадра. По умолчанию ставится Stabilize Crop Auto Scale – стабилизация кадрирования автомасштабирования, устраняя черную кайму на границах кадра вследствие стабилизации. Если выбрать значение Stabilize Only, то в результате мы увидим, что стабилизация вызвала колебания границы кадра. Установленное значение по умолчанию этого параметра приведет к автоматическому исправлению границ путем кадрирования дрожащей границы и заполнения пустоты автомасштабированием. Значение параметра автомасштабирования вычисляется в процессе стабилизации и показывает максимально необходимый уровень масштабирования. Важно следить за тем, чтобы он не был слишком большим, так как масштабирование ухудшает общее качество видео. В данном примере первоначально был установлен параметр сглаживания на 50%, и это дало хороший результат стабилизации и незначительное увеличение масштаба всего эпизода – 109%. Попробуем улучшить результат стабилизации и увеличим процент сглаживания до 100%.
Стабилизация немного улучшилась, а автомасштабирование увеличилось до 101,8%. Остановимся на сглаживании 70%. Результат стабилизации хороший, а масштаб 101,3%. Видеоэффект Warp Stabilizer не позволяет устанавливать некоторые другие эффекты совместно с ним, например, изменение скорости воспроизведения. Для преодоления этого ограничения следует использовать вложенные секвенции. Таким образом, стабилизированный клип помещается во вложенную секвенцию, а дополнительные эффекты применяются уже к ней. Применим замедление. Исправим горизонт. Наложим цветокоррекцию. Последнее замечание. Warp Stabilizer нельзя применить к мастер-клипу или корректирующему слою, чтобы распространить его сразу на несколько эпизодов. Это и понятно, ведь следует анализировать отдельно все клипы на таймлайне. Будут установлены разные значения автомасштабирования, иначе было бы одно, самое большое значение на все клипы одинаково. Удалите все самые плохие кадры из клипов, оставьте только самые ценные. Закончите нарезку и только потом приступайте к стабилизации маленьких клипов. На этом все. Подпишитесь, если тема канала вам интересна.